Всем привет, с вами Армак, и это очередной видеоурок из цикла Delphi игровые алгоритмы. Сегодня мы с вами поговорим о загрузке изображений в игру или в вашу программу. Есть разные способы, как это можно сделать. Один из них мы с вами рассматривали в видеоуроке по графическому буферу. Выглядит он следующим образом. Если у вас ваши картинки находятся не в корневой папочке с вашей программой или игрой, а внутри какой-то другой папки, то вам обязательно нужно будет использовать дополнительную переменную типа string. Я ее обычно называю path. Это по-английски путь. И чтобы получить этот самый путь к папке с нашей программой, мы прописываем extract file dir и в скобочках application exe name. Application exe name это там, где находится exe файл, файл запуска самой нашей программы. Ну и дальше тогда загрузка происходит следующим образом. Мы указываем с вами имя переменной, куда мы загружаем, выделяем память, то есть присваиваем tbitmap.create. Дальше, если нужно, то выбираем, какой цвет будет прозрачным, то есть тот цвет, который мы не хотим, чтобы он у нас рисовался. И включаем после этого прозрачность. Можно, кстати, вообще не указывать, какой именно цвет, а просто включать прозрачность. В этом случае прозрачным будет считаться тот цвет, который находится по краям изображения. Вот здесь, например, по краям у нас идет белый цвет. Значит, белый цвет рисоваться у нас не будет. Ну и потом мы указываем имя переменной .load from file, то есть загрузить из файла, и указываем, откуда загрузить. Вот в нашем случае мы указываем path, то есть путь. Дальше у нас идет слэш, то есть мы указываем, что нужно зайти в эту папочку с нашей программой. В этой папочке с программой нужно найти папочку с названием img и тоже ставим слэш, то есть зайти в нее. И в этой папочке имена наших файлов называются, например, там, так как мы в цикле загружаемся 1, 2, 3, от 1 до 3, и .bmp. Так мы загрузим наши файлы. Можно указывать при загрузке вручную, например. То есть не так, как у нас здесь происходило до этого. А вот, к примеру, давайте скопируем вот так. И, например, вот первый img, вот указываем. Мы загружаем в него картинку с именем, например, 1bmp. Для второй какой-то переменной мы загружать можем картинку 2bmp. И называться она может либо img2, либо вообще как-то по-другому, там, ну, как вы придумаете название, какое-нибудь вот такое вот. Главное объявить эту самую переменную в разделе var, и чтобы она у вас была типа tbitmap. Если бы у вас картинка находилась прям в корневой папке, то есть там, где лежит ваш exe файл, тогда для этого случая path использовать вообще не обязательно. Тогда можно просто указывать, вот, например, 1bmp. То есть ложите сюда вот картиночку. Вот, например, наш 1bmp. Вот сюда, вот в корневую папку, где наш exe файл, вот он находится, с помощью которого запускается наша с вами игра или программа. Вот он. И таким образом у вас загрузится ваш файл. Все файлы, которые лежат в корне, могут загружаться таким вот образом. Если вы используете картинки не типа tbitmap, то есть BMP, а типа JPEG или JPG, то тут вы должны объявлять переменную tJPEG-image. И обязательно вверху в разделе Uses нужно подключить дополнительно библиотеку JPEG. И понятно, там, переменная какая-нибудь, там, не знаю, p пускай будет.
типа TJPEG Image. Пробуем запустить, проверяем на ошибки. Нормальненько все загрузилось у нас. Загрузка происходит точно так же, как мы с вами делали вот здесь вот. Но тут уже указываться будет наша переменная P, которую мы с вами объявили заранее. И здесь вместо tBitmap будет tJPEG Image.create. А дальше все так же само, ну и расширение там будет понятно. Или вот такое вот JPG, либо через E, JPEG. Сразу хочу предупредить, если вы используете картинки JPEG, то вы столкнетесь с таким свойством, как невозможно сделать прозрачными такие картинки, типа TJPEG. Их можно рисовать только такими, какие они есть. Если же вам нужна прозрачность, то используйте лучше все-таки картинки типа tBitmap. Если же вам хочется использовать JPEG, а JPEG используют обычно потому, что они занимают меньше места, а качество при этом лучше, чем у BMP, тогда вам нужно будет загружать картинку P вот так вот, например, таким вот образом. А потом в переменную, которая у вас там, например, называется PP, она у вас tBitmap'овская, вы на нее будете рисовать, то есть вот так вот canvas.draw, но перед этим, конечно же, ширину и высоту указываете. PP там width присвоит, там, например, 64 на 64 у вас картинка. И указываете, что начиная с координат 0,0 вы рисуете переменную P. Таким образом вы картинку P нарисуете на нашей tBitmap'овской переменной PP. И тогда уже с этой переменной PP вы ее сможете рисовать с прозрачностью и как хотите. То есть в итоге у вас получается двойная работа. Вы загружаете в переменную P типа JPEG, а потом эту переменную вообще нигде не будете использовать, кроме для того, чтобы нарисовать эту переменную, эту картинку на другой переменной. И потом уже везде будет использоваться эта самая другая переменная. А это у вас будет как временная, что ли. Но зато ваша игра будет занимать меньше места, потому как картинки формата JPEG или JPG, они более качественные, это раз, и меньше занимают места, это два. Но при переводе этой картинки в формат BMP, как мы с вами только что реализовали, качество все равно как бы ухудшится. Визуально это не будет видно, но если вы будете использовать для прорисовки stretch draw, то есть растягивание, тогда это все равно будет заметно, потому как пиксели при растягивании они становятся квадратиками. Ну, надеюсь, я ответил на ваши вопросы, и это видео будет для вас поучительно. Всем спасибо за внимание, всем пока, с вами был Виталий Соколов.